Привет, снова в лесу. Будем собирать грибы. Попадаются лисички. Причем в большом количестве. Здесь как раз, наверное, на ведро, а может быть еще и больше. Вот так они растут. Ладно, будем отбирать. Всем удачи. До новых встреч. Собираем дальше грибочки. Боровички растут. Вот так вот боровик спрятался. Там впереди еще. Будем искать, ходить. Всем удачи. Хорошего настроения. Попадается еще два грибочка беленьких. Там какие-то мухоморчики. Такие вот беленькие. Один, второй. Превосходные грибочки. Ладно, будем искать еще.